Так, друзья, наступил новый 2019 год. И, наверное, пришло время нам немножко поближе познакомиться. Ну, как меня зовут, вы уже знаете. Мне 33 года. Я дипломированный филолог, член Союза журналистов России. Для чего я сделал этот канал? Для того, чтобы исследовать места, в которые еще не ступала нога такого человека, как я, ну, если можно так выразиться. Показать, что скрывают такие места, какие легенды с ними связаны, какими мифами они овеяны. Потому что каждое место, будь то заброшенное, будь то жилое, будь то охраняемое или неохраняемое, оно несет в себе какую-то определенную энергетику. Энергетику человеческого тела. Вот, поэтому мы с вами в этом году посетим великое множество мест. Не думайте, это не будут только заброшки. Это будет все то, что так или иначе привлекает человека. Проклятые места, таинственные места. Места, которые по тем или иным причинам человек, в общем, не может найти объяснение тому, что там происходит. Вот. Поэтому сегодня мы с вами поговорим о развитии канала, о том, какие планы и какие задачи будут стоять перед ним. Что вообще такое брошенный людьми объект, здание, сооружение? Да, это просто печально. Кто-то строил, кто-то планировал, выбирал место, кто-то представлял, как тут люди будут жить. Когда мы сейчас представляем, как тут люди жили. Самое интересное. Где-то здесь раньше вот смеялись, бегали, ругались, может быть, даже. Убирали цвет обоев. Конечно, тут посмотри, даже вот газету клеили под обои. Почему такое поверье пошло, что в заброшенных домах обязательно должно быть привидение? Ну, это, скорее всего, от страха человека в темноте, по большому-то счету. Мне вот тут не страшно. А от с чего бояться? Только неожиданность. Кошки, собаки, бомжи. Ну, висячих, кого-нибудь там, 200-х. Только этого. А так у человека только страх перед темнотой, что он не знает, что там. А чего бояться? Надо живых бояться, а не мертвых. И, конечно, природа возьмет все свое, то есть оно и зарастет, и развалится что-то. Но здание стоит, оно крепкое, оно все целое. Здесь потолки ровнее, чем у нас сейчас в наших новостройках. Здесь планировки гораздо лучше, интереснее и комфортнее, чем у нас сейчас. Порой в заброшенное здание заходишь и думаешь, а может у себя также перегородки поставить, а ведь удобно. Откуда возникают легенды? Легенды? Мифы, что это место проклято, что сюда ходить нельзя, что тут дом с привидениями. Вот они же не на пустом месте возникли. Я понимаю, что есть такое поверье, что если дом заброшен, ночь, обязательно зайдешь и что-нибудь увидишь, услышишь, там, испугаешься. Вообще, первоисток откуда берется, по твоему мнению? Ну, возьмем стандартную ситуацию. Кто-то там из начинающих сталкеров, там, этих ползунков, я их называю ползунками, кто вот первый раз идут, заброшка, интересно, страшно. Ночь, темно, никого нету, пустые комнаты. Залазит просто элементарно от мороза или как-то еще штукатурка обвалилась. То есть непонятный звук их будоражит, они убегают оттуда, да, и, соответственно, это уже начинается додумывание. Что это может быть? Ну, не просто так же. То есть они не идут смотреть, что там, они, то есть, оттуда бегут и уже себе додумывают.
почему-то кажется, что легенды возникли в таких именно зданиях от того, что тут тихо. Тут начинаешь слышать то, что в других городах, даже не в других городах, в других домах не слышно. То есть там шум машин, плач детей, крики людей. А здесь как-то начинаешься прислушиваться к тишине, начинаешь прислушиваться к самому себе. Я не говорю, что там кого шизофрения, там крыша едет. Просто потрескивание старой штукатурки, поскрипывание старых половиц, оно все равно как-то влияет на подсознание. Чем тише становится, тем больше паники сейчас для нашего современного человека. Любого подростка вытяни из города, да, вот с центра, с мегаполиса, и увези куда-то просто в лес и в палатку его посади, закрой в палатке на ночь. Да он там практически с ума сойдет от тишины, от вот этих вот непонятных звуков, а там просто бурсучок пробежал. Ворона сделала свои дела, да, там. И все, и ему этого достаточно будет, да, веточка, шишечка упадет на палатку, у него уже фантазия, меня там сейчас американская резня бензопилой. Вспомни место, школу. Мы шли с тобой по второму этажу, сколько звуков было, да? Да. И ты первый заметил, что это, оказывается, трещит штукатурка, то есть вот эта вот краска, которая на шубой встает, но она трещит так жутко, что просто загривок дыбом встает. Перед нами типичное заброшенное здание. Если без фонаря, оно смотрится более чем жутко. Что тебя останавливает туда зайти, если останавливает? Ну, останавливает, что там может быть кто-то еще быть. То есть человек тебя страшит? Да. Человек, животное, элементарно птица, которая что-то селится. Считай, ни стекол уже, ничего нет. Ну, во-первых, вот страшно. Уже страшно, да. Да, то есть мало ли кто там может пробежаться, та же собака, и Да. уже испугаешься, да, или что-то еще там, кто-то, какой-нибудь бомж оттуда выглянет, дайте закурить. Ну, так скажем, да. Но радует то, что сейчас Холодно. минус 20, да, и мы знаем, что тут в принципе никого быть не должно. Я, как никто другой, жду лета, Да-да-да. потому что очень холодно. О, смотри, какая штука стоит. Ты не про него говорил? А издалека-то как новый выглядит. Кресло, кровать или что это, часть дивана? Скорее всего, часть дивана, потому что на остатки лежат. В полкомнаты диван был, если вон та первая часть. Угловой, скорее всего. Может, угловой. Кто-то пытался его вытащить, потом на полпути плюнул на это дело. Смотри, плитка угадывается. Даже не угадывается, она явная. Она есть. И ее, судя по всему, клеили. На двухсторонний скотч. Двухсторонний скотч, да. На изоленту, как все красиво. Ой. Ой, я не хотела. Как хотела, но не настолько. А, это вентиляция, это не несущая колонна, это вентиляция такая большая. Мне кажется, для двухэтажного здания это сильно солидная вентиляция. Ну, посмотри, отверстие, это вентиляция. Ну, это вообще ретро. Возьму себе кусочек на память. Зачем? Пусть будет. Я представляю, что у тебя дома творится. Всем привет! Все еще на комнате. Еще на комнате. Стекло. По-моему, панель пластиковая, не стекло. Панель, куда вам стоит? Не-не-не, стеклина. А, вот та стеклина. Вот. Вот так вот щелкает штукатурка. Точнее, краска. Она там, я даже сказал, что она щелкала, она прям трещала. Все украл Даня. Вот кто паркет спер. А тут смотри, этот рубероид лежит.